Кто стучит хуем по стеклам ночью? Я, как обычно, лежал в своей кровати в обнимку с моей Декимакурой, где был нарисован фурий Фембой. Как тут я услышал странный звук. Этот звук был, как будто что-то стучало по стеклу. И тут мое очко сузилось до размеров монеты в 5 копеек, так как стук продолжался уже минуту. Спустя еще минуту я решился встать с кровати и посмотреть, что издает этот звук. Подойдя к окну, я раздвинул шторы и... Чё? Там ничего не было, да и звук прекратился. У меня что, шиза? Забив на ситуацию, я лег обратно, проспав до утра. Встав с кровати, я подошел к окну и впал в ступор. На окне были следы какой-то белой жидкости. Я открыл окно, и мне в нос ударил жуткий запах. Фу, блядь. Я закрыл окно и пошел заниматься своими делами. Умолчу, что я делал, так как на суть истории это не влияет. На следующую ночь я опять услышал этот стук. Уже не боясь, я подошел к окну, открыл шторы и... Опять ничего, пусто. Но стоило мне только открыть окно как? Через окно влетело какое-то монструозное огромное щупальце размером под 1,5 метра. Я в ахуе упал на пол. И тут... О боже! Через окно начало заходить огромное, накачанное существо, от него пахло чистым тестостероном. Он был ростом под 3 метра, а его волосатые, как будто покрытые маслом сисечки, были больше, чем я сам. Ну а про его огромный, свисающий чучумус я промолчу. И тут я заметил, что его глаза смотрели на мою кровать, где лежала моя Декимакура с фурией Фембоем. Он закрыл глаза. Ах, бля, мои глаза, сука. Это что за хуйня нарисована на подушке? Фури, ёб ты сраный. Хватит отходить от меня, сосунок ёбаный. Ну все, пизда тебе. Этими словами он напряг свой шланг и ударил им по горизонтали. Я успел упасть на пол, а своим чучумусом он задел бетонную стену, и его щупальце застряло там. Я начал давать по съебам. Стой, сука! Сосунок ёбаный догоню, трахну! А если не догоню, тоже трахну! Я выбежал на улицу и смотрел в свое окно, и эта гора мышц тоже смотрела на улицу. Как тут это нечто взяло и выпрыгнуло с окна почти прямо на меня, блядь. Он встал, как будто ничего не было, и побежал в мою сторону. Оно догоняло меня, я не знал, что делать, как тут я увидел дорогу. Я встал прямо перед машиной, и она остановилась. Сука, спасите, блядь, нахуй насилуют. Я кричал, а мужик вышел из машины. И тут... Голова мужика лопнула, как арбуз, нахуй, то чудище стрельнуло какой-то белой жишкой в него. Благо машину он не тронул, я сел в нее и дал газ. Сука, этот прицел просто хуйня. Как я не смог попасть в этого фуриёба? Блять, нужно доложить Тимохе. Как обычно, он трубку не берет. Похуй, сам его найду. Я этих фуриёбов за километры чую. Далеко он не уедет. Сракотановка — маленький город. Я ехал в машине на скорости 90 км в час. Его не было видно в зеркале дальнего вида. В пизду пора ливать, правда бензина мало. Нужно на заправку, а она, сука, одна на весь город. Я приехал на заправку примерно в 3 часа ночи. Я начал наливать бензин. Бляя, это существо своим хобот разорило машину к хуям, благо меня не задело. Пиздец, нужно бежать нахуй отсюда. Ну все, сосунок, ты добегался нахуй. Блять, мне в ноги прилетела эта белая жижа, пиздец воняет. Но это не главное. Главное, блять, что я не могу двигаться. Он подходит ко мне, мне пизда.